Офелия. Радость. Помяни мои грехи в своих молитвах, нимфа. Принц, были ли вы здоровы это время? Благодарю. Вполне. Вполне, вполне. Принц, у меня от вас есть подношения. Я вам давно хотела их вернуть. Возьмите их. Да полно. Вы ошиблись. Я в жизни ничего вам не дарил. Дарили, принц. Вы знаете прекрасно. С придачей слов, которых нежный смысл удваивал значение подарка. Назад возьмите ставший лишним дар. Порядочные девушки не ценят, когда им дарят, а потом изменят. Порядочная девушка? Милорд. И хороши собой. Что разумеет, ваша милость? То, что если вы порядочны и хороши собой, вашей порядочности нечего делать с вашей красотой. Разве для красоты не лучшая спутница порядочность? Ну, конечно. Скорее, красота стянет порядочность в омут, чем порядочность исправить красоту. Прежде это считалось парадоксом. А теперь доказано. Я вас любил. Когда-то. Действительно, принц. Не верилось. Не надо было верить. Сколько ни прививай нам добродетели, грешного духа из нас не выкурить. Я не любил вас. Тем больнее я обманулась. Ступай в монастырь. К чему плодить грешников? Какого дьявола люди вроде меня толкутся между небом и землей? Мы все кругом обманщики. Не верь никому. Где твой отец? Дома, милорд. Надо запирать за ним покрепче. Чтобы он разыгрывал дурака только с домашним. Прощай. Если тебе непременно надо мужа, выходи за глуп. Слишком хорошо знают умные таких чудищ в жизни делают. Ступай в монахи. Не откладывай. Вообще. Наслышался я и про вашу живопись. Вам Бог дал одно лицо? А вам надо завести другое. Най, и хвостом, и ножкой, и языком. И всякую божью тварь обзовет по-своему. Может, что не пустится? Все это одна? Святая? Нет. Шалиш. Меня спят. Никаких свадеб. Все, кто был в браке, пусть остаются в супружестве. Все, кроме одного. Остальные пусть воздержатся. Ступай в монахи. Какого моя не ум погиб? Соединение знаний, красноречия и доблести. Наш праздник, цвет надежды, законодатель вкусов и приличий. А я? Кто я?
беднейшей женщин с недавним медом клятв его в душе. Теперь, когда могучий этот разум, как колокол надбитый, дребезжит, и юношеский облик бесподобный, изборожден безумием, боже мой, куда все скрылось?